Всем привет, дорогие друзья! Меня зовут Дима, и вы на канале Погорелов Онлайн. Это мой влог о путешествиях, о релокации в Армению, и кто его знает, куда еще меня занесет. Я уже давно мечтал о переезде из России, и вот наконец-то обстоятельства сложились таким образом, что это стало не только возможным, но и необходимым. Изначально для переезда была выбрана Грузия, но по прилету в эту страну меня не впустили в нее и развернули прямо на паспортном контроле. С тех пор планы по переезду поменялись, и новой точкой для релокации стала Армения, а точнее город Ереван. Поэтому получился не переезд, а целое приключение. И теперь у меня есть что вам рассказать и показать. Но, к сожалению, все видео я снимал в вертикальном формате, поэтому заранее прошу прощения у тех, кто будет его смотреть на широком экране. Начну с того, что отправной точкой для меня был город Краснодар, ведь я именно оттуда, поэтому там и начинается мой путь. Также стоит упомянуть, что у меня в России есть некоторые долги, поэтому это не позволяет мне улететь или уехать напрямую из России. При этом мне ничего не мешает посетить такое союзное государство, как Беларусь. Так что я благополучно купил билет на поезд Краснодар-Минск и через 2 суток оказался в Беларуси. Спустя через сутки моего приезда в Минск меня ждал авиарейс на Тбилиси. Поэтому у меня было достаточно времени, чтобы посмотреть город. Особенно в Минске мне понравился центр города, возле дворца спорта на берегу реки Свисвач. И вот пришло время отправляться в аэропорт. Зарегистрировавшись на рейс, дав багаж, пройдя все контроли, меня выпустили из страны. Мне поставили штамп в паспорт, и я вышел в зону ожидания авиарейса. И в тот момент я уже расслабился, потому что по сути я покинул страну и Россию, и Беларусь. Осталось только сесть на самолет и долететь. Это был ночной рейс, и под утро я уже оказался в Тбилиси. Выйдя из самолета, я обрадовался, что наконец-то мое приключение окончено и можно расслабиться, потому что переезды 2 суток на поезде и затем еще 3 часа на самолете довольно сильно выматывают. Но оказалось, рано радовался. По прилету в Тбилиси меня ждал паспортный контроль, возле которого выстроилась большая очередь. Отстояв примерно час, подошла моя очередь. Ко мне подошел пограничник, взял мой паспорт и попросил отойти в сторону. После чего ко мне подошел другой пограничник, уже без формы, и начал задавать различные вопросы. Начиная с самых простых. Где ты работаешь? Что планируешь делать в Грузии и так далее. В какой-то момент прозвучал вопрос, к которому я готовился, но как оказалось не был готов. Когда ты последний раз был в Абхазии? Спросил он меня так, как будто он знал, что я там точно был, но осталось выяснить только когда. Так случилось, что 10 лет назад я действительно был в Абхазии, отдыхал там на море. На тот момент я еще ничего не знал, какова ситуация и судьба Абхазии и их взаимоотношения с Россией и Грузией. И что, побывав там даже один раз, Грузия посчитает, что ты нарушил закон их страны. Я с уважением отношусь к законам Грузии, но 10 лет назад я просто об этом ничего не знал. К сожалению, незнание не освобождает от ответственности. И в этот раз незнание меня не спасло. После моего ответа меня завели в кабинет, где находятся другие сотрудники. Мне выписали депортационный лист и попросили поторопиться его прочитать, если мне это необходимо. Хотя, прочитаю я его или нет, уже никого не интересовало. Понимая ситуацию, что с этим я сделать ничего не могу, мне просто оставалось только совсем соглашаться. Один из сотрудников меня проводил на борт того же самолета. То есть этот же авиарейс, этот же самолет стоял и ждал, пока они решат мою судьбу, и меня вернули назад в самолет и направили назад в Минск. Как потом выяснилось, самолет, оказывается, задержали практически на час из-за разбирательств со мной. Вернувшись в Минск, я абсолютно не понимал, что делать дальше и какие строить планы. Потому что до этого я долгое время мониторил вопросы переезда в Грузию. В принципе, не рассматривал ничего другого. Не знаю, возможно, потому что это направление было популярно и об этом было достаточно много информации. В итоге я решил пожить недельку в Минске, посмотреть город и подумать, освежить мысли. Одно я знал точно, что возвращаться в Россию я не планирую. В какой-то момент я для себя решил, что на какое-то время останусь в Минске, поживу там, возможно, годик-два. Минск хоть и хороший город, но тем не менее я не почувствовал себя там в безопасности. К тому же климат, к которому я привык в Краснодаре, сильно отличался от того, что я наблюдал в Минске. Честно скажу, Армению мне порекомендовал рассмотреть мой отец. Как-то мы с ним разговаривали по телефону на эту тему. С того момента я начал изучать эту страну. Посмотрев различные видео, почитав некоторую информацию, я понял, что это то, что мне нужно. Климат подходящий, идентичный Краснодарскому, а это множество солнечных дней в году, как пишут в интернете, целых 320
12 солнечных дней. А солнце, как вы знаете, это настроение. Если есть хорошее настроение, дальше можно, как говорится, и горы свернуть. В общем, я понял, что Армения для меня, скорее всего, будет даже еще лучше, чем Грузия. Поэтому, недолго думая, я купил билеты и ожидал свой авиарейс. Выйдя из самолета в Ереване, я почувствовал жаркую летнюю ночь, такую, к которой я привык в Краснодаре. И у меня возникло ощущение, что я как будто дома. Доехав до апартаментов на такси из аэропорта, я понял, что я попал туда, куда нужно. Потому что и таксист, и хозяйка апартаментов, которые я забронировал, были максимально дружелюбны. Они интересовались, снял ли я долгосрочное жилье, для чего я приехал, насколько надолго, рекомендовали какие-то посмотреть места и так далее. Многие считали своим долгом мне помочь, возможно, найти какое-то жилье и так далее. Перебирали варианты. А когда я говорил, что я из Краснодара, общение становилось еще более интересным, потому что почти у каждого армянина в Краснодарском крае есть знакомый, друг или родственник. По итогу хочу сказать, что ни разу не пожалел, что судьба привела меня в эту прекрасную страну. Ереван оказался современным, красивым городом с хорошей инфраструктурой. Люди доброжелательные, а природа прекрасная. Вот такой у меня получился переезд с приключениями, но я ни капли не жалею, что получилось все именно так, как получилось. Не зря говорят, все, что не делается, все к лучшему. Всем спасибо, кто досмотрел это видео до конца. Ставьте лайки, подписывайтесь и ожидайте новых интересных видео из Армении.